О, а правда вкусно. Здесь меня никто не видит. Еще мы теперь гуляем с темным Колги. Он, кстати, тоже щенок. Темный Колги, скажи привет. Привет, привет. Ну, мы-то виделись дома. Ой, давай песенку записываем. Зачем? Да так, что-то скучно. Чему мне тогда не скучно? А тебе что, разве не скучно? А мне скучно. Я щенок, а ты щенок. Ты, кстати, похожа чуть-чуть на меня. Только совсем устёная. И наполовину прозрачная. Кстати, ребята, я хотела давно попросить. До 10 мая, да, именно до 10 мая. Узнаете потом, зачем до 10 мая. Хотя бы 400, 300 или 200 подписчиков наберу. Пожалуйста. Или 199, прошу вас. Но хотя, мне кажется, вы, ребята, у меня быстренькие. Наберете не только столько много подписчиков, а очень много подписчиков. Если будет 3 девятки, то после этих 3 девятки будет 1000. Я буду серебристая кнопка. Я просто не знаю эту цифру. Я знаю много цифр. Я не знаю именно эту цифру. Ой, что мне Коги, может ты мне скажешь, как эта цифра называется? 999. Ах, спасибо, я понял. 999. Да, снег у нас глубокий. А, кстати, что мне Коги, тебя люди видят? Ну, то есть человеки. Ну, ты понял. Ну а ты как думаешь, если меня видят собаки, то меня не видят человеки? А, понятно. Я что нарисую? Сама ложная после. Так, так, так. Бегим. Блинчики, блинчики, би-би-би-би, блинчики, блинчики. Может быть, я эту песню они и позже сделаю. Пародия на Хаски Бандитах и Хаски Бубика Аладовски. Не знаю, сделать мне эту пародию нет. Только на 199 или на 200 подписчиков сделаю эту пародию. А ты, кстати, какой-то невеселый Колги. Видимо, я пела в песне, вроде бы в песне «Новый граф» было, или по Рождеству. По Рождеству. Все, Колги без ума веселится. А ты какой-то особый Колги, не веселишься. Я знаю. Я-я-я-я-я-я-я-я. Я-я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 . Что-то песенку хочет сделать. Ну как-нибудь потом, в следующий раз. О, побежали темные Коги со мной.